Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я продолжаю разговор о кармических отношениях и рассматриваю тему душевной и физической боли. Боль, которая накапливается годами, и ее надо как-то принимать, с ней надо как-то жить, сосуществовать, как вообще все это пережить, как себе помочь. Часто мне задают именно такие вопросы. Сначала попробуем разобраться, почему боль так долго держится, почему душевные страдания не отпускают годами. Что это такое? Вот это желание самого человека, его какая-то подсознательная реакция, а может быть он сам себя просто накручивает. Но вернемся к тому, что кармические отношения, почему они кармические? Потому что это ситуация, которая должна проиграться. То есть это то, что нельзя избежать, чего нельзя избежать. И если вы попали в какие-то отношения, которые вас не отпускают годами, это о чем-то уже говорит. То есть вы должны друг другу. Почему два человека страдают, не находясь вместе? Почему они не могут забыть друг друга? Вот та самая кармическая любовь. А потому что они должны быть вместе. Боль — лишь напоминание о долге. Вот пишет мне женщина: 20 лет не могу его забыть, он приходит, уходит, ничего не складывается, у него семейные отношения не заладились, у нее тоже сплошная катастрофа, одиночество. И как с этим жить? Как пережить эту боль? Вот одни и те же вопросы, сплошь и рядом. Но в первую очередь понять, если это та самая встреча по типу близнецовые пламена, конечно, ее надо отрабатывать. Она вас не отпустит. Вы можете пытаться строить отношения с кем угодно. И я больше чем уверена, что у вас даже получится со временем кого-то по-другому полюбить. Может быть, не так сильно, но свое близнецовое пламя вы никогда не забудете. Потому что это уже как некая программа. Это неизлечимо. То есть, когда человека просто любишь. Многие спорят, говорят, это зависимые отношения, это с точки зрения психологии ситуация нездоровая, а может быть она как раз-таки нормальная, потому что близнецовые пламена — это союз мужского и женского начала. Да? Когда встретились два человека, полюбили друг друга, между ними полное единство и гармония. И все. Ну а если они друг друга не принимают, не складывается, ну так отсюда и страдания. То есть вот эта боль, она будет накапливаться, она никуда не уходит. У кого-то там спустя 10 лет все равно это аукается. Увидел человека и снова понеслось, да, на волне. Потом отпустила, опять накрыла. Как с этим жить? А надо отрабатывать. Что значит отрабатывать? Надо с этим человеком, вот со своим партнером, вам просто необходимо все это проговаривать, выйти на уровень полного понимания этой ситуации, что да, есть то, что нас объединяет. И многие, кстати, уже спустя много лет, они действительно приходят к этому, они готовы даже писать книги, они готовы делиться с другими людьми своей историей. Они пишут стихи, сочиняют песни, все это прекрасно. Но как только возвращается к реальности, да, единичные случаи, когда люди вместе, вот реально вместе. А так они какое-то время вместе, потом расстаются. Вот просто из моей практики это то, с чем я уже сталкивалась неоднократно. Вот многие из вас сейчас скажут: а если не получается с человеком общаться? Если он годами или она годами не выходит на связь. Если это близнецовое пламя, то рано или поздно контакт все равно состоится. Как в это время действовать, как жить? Жить другой жизнью, нормальной жизнью, жизнью здесь и сейчас. Радовать себя, баловать, любить себя. Конечно, не потакать своим капризам, да, и не жить по эго-программе, но если вы не научитесь принимать то, что вам дано, если вы встретились вот со своим человеком, да, вот, кстати, отвлекусь ненадолго, но
Уже неоднократно слышала такое мнение, что близнецовые пламена — это не кармические встречи. Ну, послушайте, дорогие мои, если вы встретились, и это было кем-то предопределено для вас, вы думаете, это не карма? Это просто карма, только другого порядка. Есть та самая земная, то, что нас связывает с нашими детьми, с нашими родителями, с нашими друзьями, там, где все складывается как бы само по себе. Вот, это земная карма, и мы ее отрабатываем, хотим мы того или нет. Мы притягиваемся в те ситуации, которые нам не то что полезны, но это наш сценарий. Это даже не наш сценарий, а нам его написали как бы свыше. Можно в это верить или не верить, но так мы и живем все до одного. А что касается близнецовых партнеров, то там все сложнее. Вам судьба дала встречу, и когда вы будете готовы, вы придете к друг другу, когда вы будете готовы принять эти отношения. И все. Если же мы сейчас будем разговаривать о кармических родственных отношениях, где тоже бывает, люди страдают. Допустим, 3 года они не вместе, их разделяет расстояние, они встретились, полюбили друг друга, но что-то пока вот не получается, обстоятельства мешают, и, естественно, присутствует боль. Потому что когда родственная энергетика так сильно влияет на человека, что многие начинают даже путать. Они говорят, у меня было близнецовое пламя. А по сути, какая разница? Вот пламя у вас, не пламя. Главное, что вы любите и вы счастливы. А если вы страдаете какое-то время, то надо просто понимать, чем продиктовано это страдание. Если это внешние обстоятельства, это силы, с которыми вы столкнулись, но это не ваша воля, тогда это надо просто принять и набраться терпения. Потому что если это ваш партнер, в других видео я рассказывала, если это ваш партнер, кармический родственный, он с вами будет. А вот если у вас не судьба, то есть нет такой программы, тогда вас эта боль, она сама отпустит, она пройдет. Потому что вы отвлечетесь. Это не близнецовые пламена. У них это неизлечимо. Пока они не будут вместе, они так и будут страдать. Больше, меньше, тише боль, более тупая, переходит на физический уровень, ломает ломки, да, когда человек буквально ищет пятый угол. Но почему с ним это происходит? Вот меня многие спрашивают, а почему люди столько страдают? Зачем? Они что, родились для этих страданий? Нет. Но они прорабатывают свои эго-программы. Потому что те близнецовые партнеры, которые друг к другу не пришли, все это связано не с тем, что у них обязательно браки. Вот тоже еще один миф. Когда говорят, что все они в браках, и они встретились уже когда было вроде как не время. Это не так. Многие встречаются абсолютно свободными. И неважно, сколько им, 30, 40, 50 лет, 60, когда им эта встреча подарена судьбой. А потом начинается борьба с эго. Когда человек посчитал, что он способен управлять своей судьбой, что он способен жить так, как он считает необходимым. То есть вот партнеры друг друга ломают. И опять-таки тоже бытует мнение, что если вы встретили такую высшую любовь, то эта любовь, она вас окрыляет, и вы в любом случае становитесь чуть ли не идеальным, там, просветленным, духовным человеком. Да, она просветляет через страдания. Когда люди годами страдают, они начинают осознавать, ну да, здесь я был неправ, вот в этом тоже, тут надо было, может быть, промолчать, уступить, еще что-то, да. Так же, как и любая женщина и мужчина, все одинаково могут страдать в таких отношениях. Для того, чтобы проработать вот свое эго-начало, уйти от него, уйти от своих каких-то личных желаний. Потому что, да, такая любовь, она настраивает на высокую частоту, на любовь к миру в целом, а не просто друг к другу. И, естественно, уходить от страданий, да, как бы бежать от них бессмысленно.
Нужно понимать, что если это дано, это напоминание о долге. Вы должны этому человеку, которого вы полюбили. Но не случайно вы его любите там год, 5, 10, 20 лет. Почему именно этот человек, никакой другой? Потому что именно с ним основная кармическая задача, которую нужно отработать. Что значит отработать? Прийти к единству, к внутренней честности, к пониманию, чего вы хотите на самом деле. Если вы хотите оставаться, допустим, в каких-то других отношениях, потому что кто-то попутно, не понимая, да, причин происходящего, пытается наладить другие отношения, но там тоже ничего не складывается. А если складывается, то хватает вот этого счастья земного, ну хорошо, если на несколько лет максимум, а потом все равно связь с близнецовым партнером, она берет верх. Она не отпускает, потому что там где-то есть ваша половинка, которая страдает, тоскует и ждет вас. И именно поэтому такие отношения, они показаны как бесконечные. Возможно, они и выходят за рамки нашей жизни, вот этой реинкарнации. Мне уже не раз рассказывали некоторые люди, которые попали в отношения близнецовые пламена, что они уже прошли все испытания, что все уровни осознанности присутствуют, и человек уже живет просто бескорыстно любя, уже ничего не ожидает. И когда происходит вот такое духовное, душевное очищение, ментальное, нет ни обиды, нет никаких негативных мыслей и пожеланий. Понимаете, когда один партнер не приносит боли и не стремится как-то управлять ситуацией и доминировать в отношении другого, да? То есть вот когда один не вмешивается, не вторгается в жизнь того, кого он любит, он просто его отпустил, вот достиг какого-то, скажем, просветления. И все-таки вот такие люди, они всегда спрашивают, а почему? Вот когда я уже все принимаю, все осознаю, я изменилась, я стала другой, почему все равно эта ситуация не отпускает, почему не закрывается тот самый гештальт? Да? Ну почему? Почему невозможно разлюбить, пойти дальше? Или, допустим, почему нельзя прийти к друг другу, обрести эту любовь? Ну, во-первых, потому что у второго партнера, у него может быть совершенно другой темп по жизни, и осознанность приходит в какой-то свой момент к нему, условно не в одно время. Кроме того, любовь такая, она вообще не уходит. Чем отличаются близнецовые пламена от родственных отношений, кармических, от земных отношений? Потому что любовь не уходит. Это что-то, это такая, знаете, это влюбленность. Вот когда человека любишь, влюбляешься, как угодно это назовите. Когда человек интересен, каким бы он ни был. Стал он старше на 5 лет, еще более интересен. Постарел, еще больше интересен. То есть любовь не уходит. Она не привязана чисто к внешнему проявлению, к имиджу, к тому, как человек выглядит. Это что-то большее, это энергетика, которая связывает одного с другим. И они отвечают друг другу взаимностью. Вот когда мне, кстати, рассказывают, что, знаете, я его люблю 5 лет, а он даже не признает это за любовь, он считает, что это я им одержима. Ну так это вообще не о близнецовых пламенах. Это совсем другая история. Близнецы, они друг друга четко принимают, пусть даже не принимают, пусть даже отрицают эту любовь от усталости, но они любят, они отвечают друг другу взаимностью. Если мы сейчас будем говорить по поводу кармических земных, там ведь тоже присутствует боль, страдания, но это все связано с тем, что люди друг друга испытывают. У них страсть, притяжение к друг другу могут длиться тоже годами, но эти отношения, в отличие от близнецовых пламен, они хотя бы как-то складываются, да? То есть есть возможность жить вместе, причем быстро,
только познакомились, уже они в отношениях, они вместе живут, либо они поженились. И боль, она присутствует только от того, что люди друг друга не то что не уважают, они нарушают границы. Понимаете, они как бы друг друга за что-то наказывают. Часто бывает там конкуренция, спор. Между партнерами всегда искрит. То хорошо, то плохо. Да? То буквально идеальные отношения, то коса на камень. И все-таки эта любовь, она тоже проходит. То есть такую любовь можно, ну, просто-напросто разрушить, убить своим неправильным поведением, отношением друг к другу. И как реагировать на такую боль? Ну, а только работать над своим поведением, над своим эго. То есть стараться себе задать вопросы, а что я делаю не так? Может быть, я нарушаю какую-то договоренность, да, с человеком, которого я люблю. Может быть, я иду на принцип, а этого делать не надо. Может быть, лучше уступить, найти компромисс. А вот если вы считаете, что нет, он мне вообще не подходит, или она меня пытается сломать, да, то просто понять, что это ваш кармический опыт, вы его получите, пройдете, и эта любовь, она уйдет. Она постепенно, но она уйдет. Как вода сквозь песок. Все. Поэтому даже себя сильно не мучить вот этими вопросами, как мне переболеть этим человеком, как переболеть этой ситуацией, она сама пройдет. Просто у кого-то это быстро, буквально несколько месяцев, у кого-то потребуется год-два, чтобы найти новые отношения, найти новую любовь. Но, конечно, сложнее всем только близнецовым пламенам. Но их очень мало. Таких пар, ну, я даже не знаю, какое это соотношение. Наверное, может быть, и 1% не будет от всего населения Земли. То есть никто этого не считал. Это очень мало. Но оно того стоит. Опять-таки, человек не выбирает сам. Я уже объясняла, что мы не можем по заказу получить те или другие отношения. То, что мы заслуживаем, то нам приходит. Не исключено, что это даже не связано с каким-то там прогрессивным отношением к жизни или высокодуховным отношением. Чем бы вы ни занимались, каким бы вы просветленным человеком не были, вы не выбираете, какие у вас будут отношения. Вы можете попасть в обычные кармические родственные и быть абсолютно счастливым человеком. А можете даже в них страдать, не понимая причин. Почему? Да? То есть тут всегда надо задавать себе какие-то вопросы, чтобы разобраться. Может быть, даже прописать их и попытаться на них ответить. Что заставляет вас мучиться, а не жить настоящим, жить полной жизнью здесь и сейчас. На этом у меня все. Тема эта большая и глубокая. Если вам интересна она, будем продолжать ее рассматривать. Ну а пока, если у вас есть свое мнение, пожалуйста, пишите под этим видео. Если понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. А с вами была Таяна. Всего вам доброго.